утро, Якутия! Начинаем новый рабочий день. Вместе с вами Руслан Ачиров и Вероника Тамтосова. И сегодня это утро вместе с вами начинаем мы. И, конечно же, сегодня у нас что ждет нас в программе, да? Мы расскажем, как побороть жару. Также узнаем, полезен ли холодный душ. С нашими гостями в студии поговорим про целевой капитал, а также встретимся с участниками Российской студенческой весны. Ну а также заряд позитивного настроения. Только у нас последние новости и еще море всего не только полезного, но и, главное, настраивающего на рабочий лад и летнее настроение. Ну и не забывайте, что у нас также есть телеграм-канал «Утро Якутии», в который можно подписаться и узнать интересные сюжеты, интересные новости, ну а также иногда даже можно получить подарки. Ну а сейчас давайте узнаем, как нужно одеться, чтобы что сделать, чтобы комфортно провести сегодняшний день. Итак, в центральных районах сегодня плюс 16, плюс 20, в заречной группе 15-19 выше 0, в южных 14-15 градусов тепла, в Вилюйской группе плюс 12, плюс 17, в Нижневенских 15-18 градусов выше 0, в западных плюс 13, плюс 17, в Колымо-Нигерской группе Улусов 13-18 градусов тепла, в Янских 12-16, на северо-западе плюс 9, плюс 16, в столице, в городе Якутске температура воздуха в 6 часов утра плюс 19 градусов, атмосферное давление 747 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 2 метра в секунду. Сегодня днем без осадков. Ветер северо-западный 2,7 метров в секунду. Порывы 7-12 метров в секунду. Температура воздуха днем плюс 28, плюс 30 градусов. Жара! Да, действительно, нужно одеваться полегче. Ну, а раз уж мы узнали, какая погода за окном, сейчас давайте узнаем, какие самые актуальные новости к этому часу. Слово передаем Ивану Лазаренко. Доброе утро. Расскажем о самых значимых событиях к этому часу. Президент России Владимир Путин поручил правительству и регионам проанализировать практику работы органов опеки, представить предложения по ее совершенствованию, сообщается в перечне поручений, опубликованных на сайте Кремля. Путин поручил провести анализ практики отобрания органами опеки и попечительства детей у родителей, у одного из родителей или у других лиц, на попечении которых они находятся. Срок исполнения 1 декабря этого года. Ответственными назначены премьер-министр Михаил Мишустин и региональные власти. Российские студенты впервые получили дипломы о высшем образовании нового образца. В обновленном дипломе появилась информация, по какому направлению подготовки освоена программа специализированного высшего образования, а также указана квалификация, присвоенная студенту. Ранее глава Минобрнауки Валерий Фальков заявил, что термина «бакалавр» в системе российского высшего образования с 2025 года не будет, а магистратура останется, но будет совершенно иной. Также министр уверил, что бакалаврские дипломы, полученные учащимися до обновлений, будут признаваться наряду с дипломами нового образца. В Якутске стартовали спортивные игры «Дети Азии». Участие в соревнованиях примут более 3000 юных спортсменов из 30 стран. В общей сложности для проведения соревнований будут задействованы 87 объектов Якутска, в том числе 16 для проведения соревнований, 25 размещения участников и 29 объектов питания, а также объекты культурной программы. В целях обеспечения пожарной безопасности спортивных игр региональным управлением МЧС проведен комплекс превентивных мероприятий. Привлечены силы и средства МЧС России, противопожарной службы, поисково-спасательного отряда, службы спасения республики и государственной инспекции по маломерным судам. С 25 июня по 7 июля на территории города Якутска будут проводиться 8-е международные спортивные игры «Дети Азии». В связи с этим Главным управлением для обеспечения пожарной безопасности объектов проведения и проживания участников и спортсменов предусмотрено выставление более 20 постов, более 100 человек личного состава и около 20 единиц техники. Силы и средства Главного управления к обеспечению безопасности международных спортивных игр готовы. Проверка знаний на практике. В Якутском сельскохозяйственном техникуме продолжаются демонстрационные экзамены. В ходе экзамена студент должен выполнить практическое задание в условиях реальных или смоделированных производственных процессов. Техникум подготавливает специалистов по 3 направлениям: это водные ресурсы, ветеринария и эксплуатация сельскохозяйственной техники. Всего по 3 специальностям экзамен сдают 48 студентов.
Отдел по вопросам миграции МВД переехал, и с 24 июня прием граждан ведется уже по улице Чайковского, дом 2/2. Если по новому адресу можно заменить паспорт гражданина России или написать заявление на его получение, а также получить регистрацию по месту жительства или снять гражданина с регистрационного учета, то оформить загранпаспорт, как и ранее, можно по адресу город Якутск, улица Федора Попова, дом 8. Жители Якутии могут снять видеоролик о своем путешествии и принять участие в конкурсе «Дальний Восток. Земля приключений». Победителя ждет приз в 3 миллиона рублей. На конкурс принимаются в том числе видео об однодневных путешествиях. Например, в прошлом году победительница в номинации «Водное путешествие» Алиса Слыщенко совершила однодневный морской поход на паруснике по мысу Зеленый в Камчатском крае. Условия конкурса: путешествие должно пройти без использования моторной техники. Однако до стартовой точки маршрута можно добраться на любом транспорте. Продолжительность видеоролика о путешествии не должна превышать 8 минут, а также быть с голосовым сопровождением и присутствием участников в кадре. И к другим новостям. Целевой капитал «Дети столетия» – одна из мер региональной поддержки для семей с детьми в Якутии. О том, как ее получить и как воспользоваться капиталом, нам расскажет главный специалист центра «Мои документы» Марианна Андреева. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, кто имеет право оформить целевой капитал «Дети столетия» и как его можно получить? В честь столетия СССР, а также в году матери в 2022 году Айсен Николаев учредил целевую выплату «Дети столетия». Право пользования этим целевым капиталом имеет гражданин Российской Федерации, проживающих на территории Республики Саха-Якутия. Первая категория — это у нас матери, которые родили, либо усыновители детей, рожденных с 1 января 2022 года по 31 декабря 2027 года. И вторая категория — это у нас мужчины, то есть единственные родители, либо усыновители детей, рожденных также в этот период, также в случае смерти матери. Факт проживания матери подтверждается у нас свидетельством о регистрации по месту жительства, также по месту пребывания, либо по решению суда по факту установления. Факт проживания, получается. По факту проживания, да. А если роды были за пределами Якутии, то имеет ли право на целевой капитал? Да, то есть факт установления подтверждается у нас по свидетельству о регистрации по прописке именно матери. То есть если ребенок родился за этот период с 1 января 2022 года по 31 декабря 2027 года, и также мама прописана на территории Республики Саха-Якутия, то они могут оформить. А если мама не прописана, а прописан только отец? В таком случае невозможно. Если мама имеется, то, соответственно, по рождению ребенка новорожденного по прописке матери оформляется. Только по прописке. Тоже можно оформить, да. А в какой срок нужно распорядиться целевым капиталом? Распорядиться целевым капиталом можно в любое время по установлению самого целевого капитала. А индексируется ли целевой капитал? То есть некоторые выплаты же индексируются, а вот в данном случае? Да, то есть размер в 2023 году у нас составляла 105 тысяч рублей, а в 2024 году оно составляет 110 775 рублей. То есть если имеется остаток средств материнского капитала, оно автоматически уже индексируется. А можно ли получить целевой капитал наличными средствами? Да, можно его получить. То есть единовременная выплата 30 тысяч рублей идет, и заявление можно подать только один раз. То есть назначается оно по факту рождения ребенка. Если, например, в семье родились двойняшки, близняшки, то на каждого члена можно выделить размер единовременной выплаты на 30 тысяч рублей. А на что можно направить целевой капитал? Помимо единовременной выплаты на 30 тысяч рублей, можно его распорядиться. Первый у нас получается размещение денежных средств во вкладах кредитных организаций в пользу ребенка, семейный отдых по Российской Федерации, получение образования ребенком, оказание высокотехнологичной медицинской помощи, также диагностики, улучшение жилищных условий, а также на ремонт жилья можно, приобретение транспортного средства, развитие сельскохозяйственной продукции, развитие личного подсобного хозяйства, также газификация индивидуального жилого дома. Такой широкий спектр, да? Да. Возможностей. Удобно. Да, а как можно узнать, оформлен ли целевой капитал и вообще узнать остаток средств? Его можно узнать
предварительно отправить заявление через региональный портал Е-Якутия, нажав на поисковике «Остаток средств региональных капиталов». Срок предоставления услуги 3 рабочих дня, то есть сам ответ поступает на личный кабинет самого заявителя. А заявление подаем только через центр «Мои документы». Но на остаток средств имеете в виду? Нет, вообще. Вообще можно через любые офисы центра «Мои документы», либо можно также проконсультироваться также по горячей линии нашей организации. Спасибо большое за подробную информацию. Были рады Спасибо. видеть. Пожалуйста. Ну, а сейчас знойные жаркие дни, да, это не только радость, но и изнуряющая погода. Мы предлагаем вашему вниманию способы спасения от жары без использования вентилятора и кондиционера, ведь многие их просто не приемлют. Как вариант, например, можно зашторить окна влажными занавесками, либо простынями. Вода испарится, и в квартире будет прохладно. Также можно увлажнять одежду, например, домашнюю. Так жители Японии в жару завязывают влажный платок на шее. Не стоит использовать большую часть электроприборов в доме. Плиту, духовку, полотенцесушитель и утюг, так как они способствуют усилению жары в квартире. А вот горячий чай – это спасатель номер 1 в знойные дни. Помнишь, вот как показывают пустыня и не пьют горячий чай? Да. Оказывается, всегда очень удивляло. полезно. Откажитесь от применения фольги на окнах или газеты. Более эффективным зеркальная пленка, не лишающая квартиру естественного света и при этом создающая барьер для тепла. Идеальный вариант пленки с показателем отсечения тепла 15-35%. И стоит она, кстати, недорого и очень удобно наклеивается. Да, ну, я думаю, что наши советы по борьбе с жарой вам помогут. Обязательно Да, помогут. Что-то вы можете применить. Несомненно, дети – это наше будущее. Мы редко задумываемся о том, что дети – это будущее не только твоего рода, а всей страны. А их здоровье – это здоровье нации. Радость, счастье, здоровье и долголетие – все это необходимо каждому из нас. А пропаганда здорового образа жизни начинается в семье. И утренняя зарядка тому яркий пример. Встаем все вместе и повторяем. Ну давайте побудем примером, и мы тоже попробуем что-нибудь хотя бы руками сделать. Доброе утро, дорогие друзья! Приглашаю вас присоединиться к моей утренней зарядке. Итак, ноги поставили на ширину плеч, колени мягкие, поясница расслаблена, плечи положили на лопатки, свесили вниз, макушкой с едва заметным усилием тянемся к небу. Сегодня у нас с вами суставная гимнастика. Суставы мы разомнем, начиная сверху, и постепенно будем опускаться вниз. Итак, наклонили голову, вдох. И на выдохе давим на голову, плечо оттягиваем в противоположную сторону, ощущаем, как тянутся мышцы шеи и плеч. В другую сторону вдох. И на выдохе давим, плечо оттягиваем, ощущаем, как растягиваются мышцы шеи. Хорошо, вдох. И на выдохе запрокинули голову назад, осторожненько. Хорошо. И выпрямили голову, вдох. И на выдохе опускаем голову вниз. Давим ладонями на затылок, ощущаем, как растягивается задняя поверхность шеи. Если все нормально, можно голову осторожненько покрутить вправо-влево. Хорошо. Теперь поворачиваем голову вправо, за подбородок толкаем, за затылок тянем, скручиваем голову мягко, без болевых ощущений, ощущая, как скручиваются шейные позвонки, разминаются. В другую сторону вдох, на выдохе давим на подбородок, тянем за затылок, вдох на выдохе и дальше дышим свободно. Хорошо расслабили шею, плечи крутим вверх, поднимаем почти до ушей, вперед округляем спину, назад соединяем лопатки. И в обратную сторону поехали. И сань, отлично. В противофазе вращаем плечи, ощущаем, как задействуются наши широчайшие мышцы. И в обратную сторону. И сань, хорошо. Вращаем руки в плечевом суставе. Начинаем медленно. Если нет никаких болевых ощущений, можно убыстриться. И в обратную сторону. Опять начинаем медленно. Если все нормально, можно чуть убыстриться. Хорошо. Кровь, прилившую к кистям, опустили. Теперь разминаем локтевые суставы вращением предплечий. Обратно. Хорошо. Вытянули руки вперед, вращаем кулачки. Разминаем запястья в обратную сторону. Хорошо. Порубили воздух расслабленно кистями и
Помахали кистями, как крылышками бабочки. Отлично. Теперь разминаем плечевой пояс. Вдох и на выдохе притягиваем руку к себе. И теперь колени у нас мягкие. Делаем повороты и растягиваем дельтовидные мышцы. Другая рука вдох. На выдохе потянули к себе и с поворотом. И сань, сы. Хорошо. Покидали руки вперед-назад. И давайте это упражнение мы совместим с дыхательной гимнастикой Стрельниковой. То есть на скрещивании рук мы делаем вдох носом, на открытии рук выдох ртом. Поехали. Молодцы! И теперь кидаем руки вверх-вниз, дышим свободно, ощущаем, как все раскрепощается в наших плечевых суставах и в плечевом поясе. Отлично! Закончили. Всем хорошего дня, будьте здоровы и счастливы. Как тебе зарядка? Супер. Проснулся? Очень, да. Вот А- ее можно было сделать даже сидя. Да, вот можно не только сделать, но вообще гимнастика Стрельникова — это очень полезная вещь. Я читала множество отзывов, помогает особенно тем, у кого гайморовые пазухи, вот тут как раз для меня. Но, может быть, ты предпочитаешь контрастный душ, там, не знаю, ледяную ванну? Чтобы проснуться? Да. Нет, ну это точно не для меня, но я думаю, что многие из наших зрителей, в том числе, просыпаются с помощью контрастного душа, но не всегда и не всем он может принести пользу. Как заметил патофизиолог Степанов, данная процедура укрепляет иммунитет. Однако специалист порекомендовал тем, кто впервые хочет прибегнуть к ней, действовать осторожно. Для тех, кто не пробовал закаляться, холодный душ способен обернуться серьезным стрессом. Это чревато выбросом гормонов, спазмов сосудов и появлением болезни сердца. Поэтому врач порекомендовал тем, кто имеет хронические недуги, не прибегать к подобной процедуре. Кроме того, как сказал эксперт, тем, кто перешагнул 50-летний рубеж, следует осторожно практиковать закаливание. А людям после 70 лет надо и вовсе отказаться от данной затеи, если они ранее не закалялись. Также холодный душ противопоказан детям до 8 лет, поэтому будьте осторожны, начинайте все очень грамотно. То есть сначала нужно, во-первых, это нужно делать постепенно, начиная, по-моему, с ног, если не ошибаюсь, и постепенно более опускать температуру воды. Да, но вообще все нужно делать постепенно. То есть и не стоит, например, в разгар зимы, например, становиться моржом, да, в том числе. Ну, я вообще считаю, что моржевание это нужно как-то постепенно. разумно делать. Вот люди, которые, знаешь, никогда не закалялись, не обливались водой, и тут неожиданно раз и в прорубь. Я всегда с опаской смотрю. Но в любом случае, когда делаешь все с чувством, толком, с расстановкой, все это, конечно же, во Как ты благо считаешь, здоровья и вот долголетия. самое главное, вот долголетие. Вот кого бы ты назвал пожилым человеком сейчас, в современности? Ой, слушай, я не знаю, вот особенно мне вот картинки приходят на ум, допустим, там 100 лет назад человек 30 лет выглядел так, там такой мужчина уже в годах с залысиной, и человек в 30 лет сейчас это такой молодой парнишка. Нет, я даже 30 лет затрудняюсь это ерунда, у нас теперь молодежь до 35, Ну вот, о чем да. ты говоришь. Вот об Нет, этом. вот надо сказать, что раньше человек в 50 выглядел уже пожилым, это были уважаемые бабушки и дедушки, а сейчас ты приходишь, видишь юную красавицу, которая бегает на тренажерах, а ей, оказывается, уже за 50. Вот так. Вот так. Вот. Но жить долго и счастливо понятие, понятное желание всех. Ответ на вопрос, что такое счастье и где его искать, каждому человеку приходится искать самостоятельно. А вот о секретах долголетия нам могут рассказать ученые. Полезный и сбалансированный рацион, регулярное занятие спортом, качественный сон 7-9 часов в сутки. Эти рекомендации даст любой врач и будет прав, потому что здоровый образ жизни влияет на продолжительность и качество жизни. В то же время ученые все больше склоняются к тому, что здорового образа жизни в привычном его понимании для долголетия недостаточно. Так, например, высокий уровень образованности облегчает человеку доступ к информации о правильном образе жизни, стимулирует его больше читать книги и новости, смотреть фильмы, в которых освещается этот вопрос. На продолжительность жизни также влияет качество и количество социальных связей, отношения в семье, с друзьями и коллегами. А какие еще есть секреты красоты и счастья, мы узнаем у героини нашего следующего сюжета. Современные женщины в возрасте совсем не похожи на тех бабушек, которых мы себе представляем.
Они уже не сидят дома и не вяжут носки внукам. Сейчас они активны, занимаются спортом, путешествуют, работают, а также следят за собой и выглядят стильно. Возраст, паспортный возраст совершенно не имеет значения. Это внутреннее состояние человека. Есть понятие биологического возраста. Когда человек себя чувствует, ну, допустим, на 50 лет, на 45 лет, вот, тогда у него появляются силы, и сила духа появляется. Поэтому, конечно, нужно быть здоровым, это прежде всего. После 60 жизнь только начинается. И в этом Наталья Махарова абсолютно убеждена. Каждое ее утро начинается не с кофе, а с фитнес-зала. Наталья обожает спорт, всегда подтянута и энергична. Но дело здесь не только в красоте. Спорт для нее – это прежде всего про здоровье. Мне кажется, женщина до старости лет, она должна хотеть быть красивой, быть здоровой. Но это зависит от внутреннего состояния человека. Только здоровый человек может быть относительно красивым и здоровым, особенно в возрасте. Молодые все красивые, а с возрастом на красоту влияет здоровье. После тренировки у Натальи по расписанию обязательно макияж. Ведь следить за собой очень важно в любом возрасте. Уход за собой – это же тоже работа. В принципе, я собой всегда занималась с молодости. У меня всегда были ногти, у меня всегда были губы. Даже если в самые сложные годы, когда было время тяжелое, у меня всегда были губы подкрашены, всегда были ногти. А последнее время, конечно, с возрастом еще больше приходится тратить силы и время, и деньги, чтобы сохранить свою внешность, да, потому что это ежедневный уход, это волосы, это тело. И макияж, конечно, я постоянно занимаюсь собой, поэтому. И я пользуюсь всеми технологиями современной косметологии, стараюсь, по крайней мере. Тренировки и макияж – это прекрасно, но все-таки по-настоящему счастливым человек становится тогда, когда занимается любимым делом. По специальности Наталья – врач-кардиолог. Врачом женщина мечтала стать с самого детства, и свою миссию в этой жизни видит именно в помощи людям. То, что сейчас вот я делаю, да, как врач-кардиолог, и подход тот, который сейчас я работаю, как с профилактической целью, и моя миссия сделать счастливых женщин, помочь быть здоровыми, мне это очень нравится. И я на самом деле кайфую от работы. Но то, что вдохновляет героиню больше всего, это семья и ее волшебный сад, которому она уделяет все свое свободное время. Красота и молодость – это прежде всего внутреннее состояние человека. И когда он занимается любимым делом, он становится действительно счастливым и сияет изнутри. Мне кажется, и вообще я считаю, да, что менять жизнь никогда не поздно. На любом этапе жизни можно изменить свою жизнь в лучшую сторону. Просто нужно захотеть, самое главное. И второе – это действовать. Только тогда возможно, и невозможное возможно. Возраст – это всего лишь цифра. Она не определяет ни ум человека, ни его взгляды на жизнь. И в любом возрасте можно жить активно, интересно и ярко. Ведь все зависит не от внешних обстоятельств, а от самого человека. Илана Захарова, Аэлита Махно, Якутск. Насколько позитива, сколько энергии, так и тянет улыбнуться, порадоваться и тоже наполнить этот мир чем-нибудь ярким. Кстати, сегодня мир отмечает День улыбок незнакомым людям. Знал? Нет, но я думаю, что это действительно хороший повод, да, кому-нибудь улыбнуться на улице, хоть у нас, наверное, в России не особо так принято, да, улыбка считается чем-то немножко другим, особенно если незнакомым людям. Дарите улыбки просто так, это прекрасно, вы получите прилив счастья. В современном мире, где люди часто сталкиваются со стрессом и напряжением, улыбка может стать маленьким лучиком света, который осветит ваш день и приятно приподнимет не только вам, но и окружающим настроение. Ну а прямо сейчас мы узнаем, какие еще даты и события связаны с сегодняшним днем. На календаре 25 июня. Сегодня День моряка, День дружбы и единения славян и День работника статистики в России. По народному календарю Петр – солнцеворот. На Руси Петра прозвали солнцеворотом. С его дня солнце укорачивает свой ход, дни становятся короче, а ночи длиннее. Это день в истории. В 1857 году, 25 июня, вышло первое издание книги Шарля Бодлера «Цветы зла».
В 1876 году рыбак Альфред Энсен отправился в первый в истории одиночный рейс через Атлантику. В 1950 году началась Корейская война, в результате которой была создана демилитаризованная зона между Северной и Южной Кореей. В этот день родились Алексей Ухтомский, советский физиолог, создатель учения о доминанте, академик Академии наук Советского Союза. Владимир Кокенаки, советский летчик, заслуженный летчик-испытатель, генерал-майор авиации. Арсений Тарковский, советский поэт, переводчик и прозаик. Альберт Филозов, советский российский актер театра и кино, педагог, народный артист России. И Владимир Крамник, российский шахматист, 14-й чемпион мира по шахматам, международный гроссмейстер. Именины сегодня отмечают Андрей, Анна, Арсений, Иван, Мария, Петр, Степан, Тимофей и Юлиан. Сейчас вот задумалась, когда ты в последний раз держал в руках именно бумажную книгу? Ну, если речь идет именно о бумажной, то сейчас, наверное, даже и не вспомню. Максимум, что было, я читал вот в приложении. Нет, но чтобы перелистывать листы, вдыхать запах печати, такие шикарные страницы с тиснением, когда проводишь, прям чувствуется каждая буковка, нет? Нет, точно давно, очень давно. Ну, к сожалению, мы живем в период, когда бумажные книги постепенно сменяются электронными аналогами. В файле, способном на единственной длинной странице вместить всю многотомную британскую энциклопедию, постепенно утрачивается само понятие книга, защищенная обложкой, объединение листов, содержащих рукописный или отпечатанный текст. Согласна? Я сама редко беру бумажные книги. Мне кажется, сейчас уже нужно собирать библиотеку из каких-то редких изданий, которые сами по себе являются экспонатом, практически музейным. Ну, об одной такой удивительной книге мы давайте узнаем прямо сейчас. Сегодня у меня на руках книга, посвященная одной из самых знаковых событий в общественно-политическом движении революционной Якутии, проведенных и организованных по инициативе зарождающейся якутской национальной интеллигенции. Речь идет об Якутском областном инородческом съезде, который проходил в городе Якутске в период с 25 августа по 2 сентября 1912 года. Книга «Протоколы Якутского областного инородческого съезда» были подготовлены к печати и изданы организатором и инициатором этого съезда Василием Васильевичем Никифоровым Тюльмир. Он работал председателем этого съезда, руководил работой не только его заседаний, но и редактировал, подписывал протоколы, принимал участие в принятии решений съезда. Также практически им самим были написаны тексты ходатайств, обращений, которыми снабжалась депутация, избранная съездом, которая должна была представить решение съезда в городе Санкт-Петербурге. Структурно книга начинается с письма губернатора Якутской области Ивана Ивановича Крафта к якутскому окружному исправнику о том, что им лично разрешено проведение инородческого съезда для решения вопросов празднования, посвященных 300-летнему царствованию правления дома Романовых, а также для решения насущных проблем якутской жизни. К этому письму прилагаются списки участников этого съезда. Это приглашенные лица, это лица, которые подавали заявление об особом созыве этого съезда, и списки инородческих представителей. В книге также вошла программа вопросов, которых планировалось к обсуждению данному съезду. В конце книги имеется приложение, которое включает постановления, решения, положения, которые были приняты в ходе заседания инородческого съезда. Все вопросы, которые рассматривались на съезде, они были насущными. Ораторы отражали уровень общественно-политической мысли своего времени. Она была устремлена к прогрессу, к возрождению своего народа. Из протокола видно, что активными участниками заседаний съезда были национальные интеллигенты Василий Никифоров, Прокопий Сокольников, Иннокентий Говоров, Элпидифор Игасов,
и многие-многие другие. Если вас заинтересовала эта книга, то мы вас ждем в Национальной библиотеке Республики Саха-Якутия. Вот действительно, например, во время летнего отпуска, если находишься, например, на даче, где особенно нет связи, да, и приложения особо не работают, вот можно взять такую бумажную книжку Это с собой, какая-то мечта. На почитать, даче, где да. нет связи. Я бы Еще- такую дачу точно приобрела. Еще без комаров, да? Чтобы Да, можно потому было что на во время улице летних почитать. каникул занять детей очень сложно. Многие родители просто ищут развлечения, различных вариантов, чем бы занять своего ребенка, потому что читать они не хотят, они в основном сидят в телефоне. Предлагаем вам вспомнить наше детство, чем мы себя занимали. Я очень, вот, например, любила лепить, правда, мне нравились фигурки, притом лепила я даже из глины, а 13-летний школьник из Астаны Геральт Вакс увлекся лепкой из пластилина в возрасте 3 лет и с тех пор постоянно совершенствуется в скульптуре, создавая все более причудливые работы. На кадрах комната мальчика густо населенная фигурками насекомых, людей, а также вымышленных персонажей. Но большинство скульптур состоит из мельчайших деталей, чтобы отразить мимику лица, структуру волос или рельеф мышц. Мама скульптора Елизавета рано заметила творческие способности сына и всегда поддерживала его увлечение. По словам Геральда, на лепку сложной составляющей требуется час кропотливой работы, а на создание стандарта до 20 минут. Геральт планирует и дальше воплощать идеи в осязаемую форму, чтобы в будущем делиться своими произведениями с другими. Он начал лепить где-то в 3-3,5, первый раз так вот получилось. И практически сразу у него стало получаться похоже, как он хотел, и увлекло его это. И с самого начала никто не лепил, он чувствовал никто его не учил, он чувствовал масштаб у самих фигурок. Но я думаю, будущую свою профессию связать со скульптурой. Возможно, будет анимация или просто буду лепить скульптуру на заказ. Чем ты можешь похвастаться? Вот вспомни свое детство. Ты То есть- что-нибудь такое мог слепить? Нет, точно нет. Но я помню, какие-то человечек вроде лепил, что такое. Но точно не вот с таким разрешением, так сказать. Действительно гениальные скульптуры. Гениальный молодой человек, мне кажется, скульптор будет потрясающий, потому что даже не верится, что это сделано не на 3D-принтере. То есть смотришь, и мне кажется, ну, вполне возможно что-то распечатать. Нет, прям видно, что он работает руками. А ты знал, что люди, которые развивают мелкую моторику с детства, они в последующем, ну, не только талантливы в разных направлениях, не только хорошо учатся, пишут, но и развивают тем самым свою речь. Ну, действительно, вот люди с хорошо поставленной грамотной речью и богатым словарным запасом добиваются успеха в жизни больше. Человек, который умеет ясно выразить свою мысль, воспринимается обществом как более развитый интеллектуально, а значит и получает больше уважения. Сейчас такое большое внимание все уделяют интернету, телевидению, радио, что на книгу просто почти не остается времени и желания. Но мы спешим к вам на помощь с нашей рубрикой «Говорим правильно». Да, и подчеркнем для себя и для всех, чтобы говорить правильно и развивать свою речь. Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня мы поговорим о нормах. Нормы, как известно, вещь серьезная. Но почему-то она, норма, постоянно нарушается. Обычно вот у нарушения нормы есть какие-то объяснения, причины. Например, в русском литературном языке нет слова «ихний». Всем известно, что такие слова, как «их», «его», «ее» – это притяжательные местоимения третьего лица, не изменяются по падежам, то есть являются неизменяемыми словами. Но однако в русском разговорном языке, в живой русской повседневной речи мы часто встречаем слово «ихний», а еще его братьев – «ейный», и еще есть «еённый» и даже «евонный». Откуда же взялись эти слова? На этот вопрос поможет ответить история русского языка. Дело в том, что эти слова были зафиксированы в русском языке еще в XVI веке. Они возникли как заделка, скажем, такой грамматической дырки, пустоты. Дело в том, что притяжательные местоимения первого лица имеют свои формы. Мой, наш. Второго лица тоже имеют. Это твой и ваш. А у третьего лица этих форм нет. Поэтому изобретательный народ придумал такие слова, как ихний, ейный и евонный. У этих слов были все
возможности стать литературными, уже в XVIII веке в русской грамматике они получают помету «просторечный». И с тех пор с этой пометой и живут в русском литературном языке. Если вы пропустили какой-то выпуск нашей рубрики «Давайте говорить правильно», ничего страшного. Мы с вами можем встретиться в телеграм-канале «Утро Якутии». Давайте говорить правильно. Всего доброго. Ну вот благодаря вот такой рубрике, вот именно вот этому выпуску, сейчас чуть полегче даже стало. То есть если когда-нибудь вдруг мы с тобой в эфире скажем «егонный» или «ейный», то это не поясним, что ошибка. это просторечие, и мы просто перечитали старой литературы. Да, еще с 16 века. Вот так. Где мы, правда, книжку взяли, но это уже не важно. История умалчивает. Ну а прямо сейчас узнаем еще много всего интересного из выпуска новостей. Мы продолжаем рассказывать о самых заметных событиях этого утра. Новая программа семейной ипотеки с 1 июля заработает для граждан, желающих купить жилье в малых городах или в регионах с малым объемом жилищного строительства. Пока доподлинно неизвестно, как изменятся параметры семейной ипотеки, но на Петербургском международном экономическом форуме президент страны Владимир Путин предложил после наступления этой даты выдавать семейную ипотеку под 6% годовых в малых городах семьям с 2 детьми, независимо от их возраста. Для дальневосточной авиакомпании планируют закупить более 50 самолетов и вертолетов. Приобрести авиатранспорт намерены до 2030 года. Так, сахалинские власти намерены закупить 33 самолета и 21 вертолет для расширения авиапарка дальневосточной авиакомпании, созданной на базе Сахалинской «Авроры». Об этом сообщил губернатор Сахалинской области Валерий Лимаренко. Губернатор отметил, что регион будет увеличивать количество рейсов на Курилы и развивать авиасообщение с крупными городами России и мира. Республика продолжает оказывать меры поддержки участникам СВО и членам их семей. На сегодня 108 семей из Якутии получили материальную помощь на газификацию домов. 329 родителей получили помощь для прохождения санаторно-курортного лечения. 732 участника СВО и 1127 членов их семей прошли медицинскую реабилитацию. 240 человек получили социальные и медицинские услуги на дому и в полустационарной форме. В Центре занятости населения за помощью в трудоустройстве обратилось 357 человек, в том числе 133 участника СВО и 224 члена их семей. Из них 114 человек направлены на профессиональное обучение. Хочу обратить внимание, что с 1 июля 2024 года отдельные категории граждан могут оплачивать свои жилищно-коммунальные услуги без комиссии, которую взимают отдельные банки. Речь идет о многодетных родителях, пенсионерах, инвалидах, ветеранах боевых действий, а также членах семей погибших или умерших инвалидов и участников Великой Отечественной войны и ветеранов боевых действий. Для получения данной льготы необходимо подать заявление с подтверждающими документами в соответствующую управляющую компанию. В Национальной библиотеке прошла презентация книги «Кутана. Милый сердцу край родной». Книга посвящена 95-летию Кутанинской школы. В 1998 году село подверглось наводнению, в результате чего большая часть семейных архивов была затоплена. Несмотря на это, участники местного землячества смогли восстановить утерянную память о своей малой родине в новоизданной книге. Помимо воспоминаний сельчан, в издание включены и архивные кадры местных жителей. Сейчас книга является народным достоянием и большой гордостью. Это вот семейная книга, да? Здесь вот по алфавиту идут фамилии, семьи, семейные фотографии семейных архивов и, значит, фотографии, которые сняты населением. Вот. И, воспользовавшись случаем, я хочу поздравить учителей Кутанинской средней школы, учащихся с 95-летним юбилеем школы. И желаем им крепкого здоровья, успехов, процветания.
Лето – пора сезонных ягод. Черешня, малина, клубника и другие ягоды являются ценным источником питательных веществ, витаминов и микроэлементов, необходимых для здоровья человека. При выборе самых популярных лакомств лета необходимо помнить, что для каждого вида ягод свои оптимальные условия хранения. При выборе ягод стоит обращать внимание на то, в каких условиях их продают. Покупайте ягоды в санкционированных местах торговли, а непосредственно перед употреблением тщательно помойте ягоды проточной водой. На этом пока все. Хорошего дня. С 11 по 15 июня в Ставрополе прошел 32-й Всероссийский фестиваль «Российская студенческая весна» профессиональных образовательных организаций. Участниками фестиваля стали 2000 студентов из 70 регионов страны. Якутию на фестивале представили 47 студентов из 13 профессиональных образовательных организаций. По итогам фестиваля делегация из Якутии завоевала 8 призовых мест в различных конкурсных направлениях. И сегодня у нас в гостях участник вокально-инструментального ансамбля 60/1 Якутского медицинского колледжа, ставшего лауреатом первой степени в направлении большие составы Дмитрий Данилов, и студент Тюнгюльского филиала Якутского сельскохозяйственного техникума Игорь Слепцов, ставший лауреатом третьей степени в направлении рэп. Доброе утро. Ребят, доброе утро. Поздравляем вас с такими достижениями. А поделитесь, как это было представлять республику на таком масштабном мероприятии? Какие ощущения? Мы думаем, что мы представили ее очень хорошо, с гордостью, с честью. Все даже люди удивлялись, когда узнавали то, что мы с Якутии. И, как сказать, было очень, хорошо, наверное. Да, было гордо. Очень приятно, да, гордо. Ну, наверное, волнительно еще. Да, волнительно тоже было. Ну, Дмитрий, вот ваш фестиваль выступил на фестивале с несколькими даже, да, номерами. Расскажи подробнее о номерах и в целом о вашем коллективе. Да, хорошо. У нас была для начала конкурсная программа и региональная программа. На конкурсной программе мы выступали с песней «Хатой». Это легендарная песня 90-х годов. И дальше на региональной программе мы выступали с номерами, с песнями Виктора Цоя «Перемен». Далее мы выступали с песней «Легенды», «Атах», «Салах», «Бахтах». И песня была еще «Ла-ла». Наша группа сформировалась в октябре прошлого года. Достаточно такая молодая группа. Вот так. Но уже хорошие результаты показываете. А вообще вы занимаетесь с детства? Как вы увлеклись пением? Так я увлекся на саксофоне. Я играю на саксофоне, увлекся, получается, с 11 лет. Окончил 5 лет в музыкальной школе, детской школы искусств по классу саксофона. И хотелось бы передать привет своему учителю Беляеву Валерию Федоровичу за то, что он внес большой такой вклад. Наставник может вами гордиться, хорошие результаты показываете. Да. Спасибо. Но что касается Игоря, ты одержал победу, да? Стал лауреатом в номинации «Рэп» со своей авторской песней. Да, авторская песня. Расскажи, о чем песня, что ты хотел донести? Песня, получается, была написана еще год назад. Вот. Она была написана у меня в собственном гараже, можно сказать даже. Очень так романтично получилось. Песня про любовь, как обычная такая лирика, получается. Вот. И перед выступлением в Ставрополе я сказал пару слов таких, как эту песню я бы... То есть, получается, я ее никому не посвятил. Там не было такого домысла, она была написана просто так. Но получилось так, что я сказал такие слова, что надеюсь, я когда-нибудь в своей жизни встречу такого человека, которого я возьму за руки, посмотрю прямо в глаза, скажу эти строки. И очень вот так романтично, в общем, получилось. И вот так все хорошо, можно сказать, да. Ну, а что вас тогда вдохновляет на создание стихотворений, которые потом перекладываются на музыку? И как давно пишешь песни? Начал я писать где-то года полтора так назад, очень недавно даже. И вдохновляет меня, не знаю, даже, скорее всего, погода, что ли. Возможно, даже дождь или там, как идет снег. В общем, это очень на обстановку, на атмосферу все влияет и вдохновляет в то же время. В общем, романтика природы вдохновляет. Затрагивает нотки, да, и которые позволяют написать текст. Но вообще для вас с обоих это первая студенческая весна, и сразу вы показали такой хороший результат. Вот как думаете, что помогло вам одержать победу? Мы думаем, то, что помог нам очень сильно командный дух. Вот. Наши ребята прям были очень сплоченные, очень дружные. Коллектив наш был очень такой, можно сказать этим словом, заряженный, да? Как мы говорили. Многие прям на нас смотрели и прям немножко так завидовали, можно сказать. Даже.
потому что у нас был очень сплоченный такой состав. И все мы все время вместе ходили. И, в общем, командный дух, можно сказать, очень так спас нас, что ли, и дал нам завоевать столько, получается, дипломов. Да, мы были каждый друг за друга. Дмитрий, вы учитесь по специальности лечебное дело, фельдшера. Когда и почему вы решили вообще связать свою жизнь с медициной? Ну, то есть логичнее было бы пойти куда-нибудь в театралы. Да, вот хотел с 8 класса поступить в медицинский, потому что у меня дед является тоже врачом, и я по его стопам тоже решил стать медиком. Очень было интересно. Наш колледж поступает после 11 класса, на базе 11 класса. И у нас есть несколько специальностей, такие как сестринское дело, это медбрат, медсестра, лечебное дело, фельдшер, далее фармацевт и так далее. А вы дальше планируете куда-то учиться? Да, дальше планировал поступать через 2 года в Томский медицинский институт на анестезиолога. Ну, здорово. Игорь, вот ты учишься на 2-м курсе, специальность у тебя мастер по ремонту и обслуживанию электрооборудования в сельском хозяйстве. В этом году ты заканчиваешь учебу. Вот, как прошли твои студенческие годы и что больше всего запомнилось? Ну, учился я всего там 2 года, получается, год и 10 месяцев. И самое такое большое мероприятие, которое мне понравилось, это, конечно же, студенческая весна. Это очень такое большое мероприятие, которое очень запомнилось. Спасибо большое, что пришли в гости. Дальнейших успехов во всех начинаниях. Ну и ждем новых побед. Хорошо. Спасибо. До свидания. До свидания. Ну, уже вот-вот, да, в Якутске стартуют 8-е летние спортивные игры «Дети Азии». История спортивных игр началась 19 сентября 1995 года, когда первый президент Михаил Ефимович Николаев подписал указ об их проведении. Это было не лучшее время для масштабных начинаний. Страна еще не оправилась от последствий распада Советского Союза и последовавшего за этим экономического кризиса. Смелое решение, которое оправдало себя и подарило нам добрую традицию на долгие года. Дети Азии вносят огромный вклад в укрепление дружеских и партнерских отношений в странах Азиатско-Тихоокеанского региона. Первые спортивные игры были посвящены столетию международного олимпийского движения. О том, как все начиналось, и об интересных фактах, которые мало кому известны, расскажем наша рубрика «История в кадрах». В 1996 году в Якутске был зажжен огонь первых международных игр «Дети Азии». И с тех пор соревнования такого масштаба на азиатском континенте проводятся раз в 4 года. В них приняли участие более 250 юных спортсменов из Китая, Таиланда, Южной Кореи, Казахстана, Тывы, Бурятии, Монголии, регионов России и Республики Саха-Якутия. Соревнования тогда прошли по 8 видам спорта. Было разыграно 224 медали, 72 золотых, 73 серебряных и 73 бронзовых. Кстати, интересный факт. Для самых первых игр лампаду с огнем привезли из самой Атланты, а сам огонь был доставлен с горы Олимп в Греции. У первых игр тогда еще не было официального флага и талисмана. Эмблемой и символом игр стал мальчик по имени Берген. Для многих спортсменов эти соревнования стали своеобразным трамплином. Многие навсегда связали свою жизнь со спортом и добились международного признания. Победами Георгия Балакшина, Александра Кантоева, Леонида Спиридонова и многих других спортсменов гордятся все якутяне. Кстати, вы сейчас видите исторический момент, когда победителю первых игр, дебютанту Леониду Спиридонову, вручают кубок победителя по вольной борьбе. Сейчас мы знаем его как именитого борца, чемпиона Азии, бронзового призера чемпионата мира, участника 2 Олимпийских игр. Сейчас Леонид Спиридонов занимает пост министра по физической культуре и спорту Якутии. А здесь, на этих кадрах, дебютант только начинает свою спортивную карьеру. А на момент этих съемок Георгию Балакшину, сейчас он занимает пост председателя постоянного комитета Государственного собрания Тюмень по делам молодежи, физической культуры и спорту, было 16 лет. С этого боксерского ринга началась и его интересная и триумфальная карьера. Бронзовый призер Олимпийских игр 2008 года, чемпион Европы, многократный чемпион России признался, что для него эти игры стали родными и остались в памяти навсегда. Очень интересно сейчас смотреть эти кадры. Это живая история, появляется какая-то особая ностальгия по этому времени. Кадры почти 20-летней давности передают то настроение, атмосферу первых игр. Для спортсменов же, конечно же, это был новый спортивный вызов. А для зрителей первые игры «Дети Азии» были настоящим праздником спорта, о чем свидетельствует переполненный зрителям стадион Туймана.
Давайте послушаем самих зрителей и участников первых игр 1996 года. Победа трудно доставалась? Да. Не очень-то. У меня 7 золотых медалей от моих учеников. Командой мы заняли первые и вторые места. Большая перспектива очень у этих соревнований. И имеет смысл, конечно, развивать их. Даже необходимо просто-напросто. На вторые игры в 2000 году приехало в 6 раз больше участников. Это 1788 спортсменов. И было уже разыграно 135 комплектов медалей. А Якутск гостеприимно встретят делегации из 14 стран. Специально для игр в столице построили стадион Туймада, ледовый дворец Эль-Батор, дворец спорта, 50 лет победы, бассейн Долгун, легкоатлетический манеж и спорткомплекс Мадун. Третьи игры «Дети Азии» в 2008 году уже прошли под патронатом Международного олимпийского комитета России. Соглашение СМОК было подписано в мае 2004 года в Лозанне, и с этого момента Международный олимпийский комитет внес игры в свой план и официально разрешил использовать олимпийскую символику. Обновился и талисман игр. Мальчика Бергена осенил мамонтенок. Интересный факт. В день закрытия игр было объявлено о присвоении имени Международные игры «Дети Азии» алмазу весом 55,7 карата, добытому в трубке «Комсомольская». После принятия игр под патронат МОК статус игр значительно вырос. Подготовка велась уже на федеральном уровне. Был организован оргкомитет. Игры курировало правительство России. В 2008 году игры впервые прошли в нескольких городах. Огонь игр одновременно зажили в Якутском, Мирном и в Нерюнгри. Четвертые игры стали самыми масштабными по количеству участников. За медали боролись уже почти 2000 спортсменов из 17 стран мира. Быстрее, выше, сильнее. Игры заряжают молодых спортсменов на дальнейшие рекорды, раскрывают их спортивный потенциал. За время существования игр в соревнованиях приняло участие около 7000 спортсменов. По мере расширения географии спортивных соревнований расширялась и культурная программа игр. Наряду с цирковым фестивалем «Мамонтенок» 2008 года ее обязательной частью становится международный фестиваль «Встреча шедевров Олонхо», на проведение которого организаторов вдохновило включение якутского эпоса в список шедевров нематериального культурного наследия. Эти кадры уникальны, как и сама история проведения международных спортивных игр «Дети Азии». У игр высокая миссия – укрепление мира и дружбы среди детей стран Азии, пропаганда здорового образа жизни. Международные игры «Дети Азии» доказали свой престижный статус. За проведение игр борются крупные российские города. Сейчас «Дети Азии» вносят огромный вклад в укрепление дружеских и партнерских отношений в странах Азиатско-Тихоокеанского региона. И это важный стратегический вектор развития. «Дети Азии» подают пример стремления к миру, дружбы и сотрудничества. Это была рубрика «История в кадрах». Изучайте историю вместе с нами. Это интересно! Несомненно, это очень интересно. Такие уникальные, мне кажется, кадры мало кто вспомнит сейчас. Кстати, ты был волонтером на играх каких-нибудь? Я вот в каком-то году был, я вот, к сожалению, сейчас не могу прямо так вот вспомнить, но у меня была в ведении северокорейская баскетбольная команда. Вот. А еще я помню, что на первые самые игры приезжали Boney M. Да, это я тоже помню, но я вот волонтером стала только сейчас. Не знаю, как пройдет мое волонтерство, но я курирую, надо полагать, танцы. Ну, замечательно. Вообще, нужно сказать, что вот все это пишется история прямо сейчас, и совсем скоро мы уже будем вспоминать именно вот эти игры «Дети Азии». Ну, дорогие друзья, хотелось бы отметить, что «Утро Якутии» будет выходить во время проведения спортивных игр ежедневно, да, то есть и в субботу, и в воскресенье мы будем видеться с вами. Да, мы будем работать без выходных каждый день, специально для того, чтобы как можно больше гостей к нам пришло, чтобы познакомить вас с людьми, рассказать все самое интересное, самое утреннее, делиться непременно нашими достижениями наших ребят, ну и вообще приезжих гостей. Да, поэтому, друзья, я думаю, что каждое утро мы будем встречать вместе с вами, будем заряжать вас спортивным зарядом, бодростью на весь рабочий день и рассказывать вам самые-самые актуальные новости, которые в том числе касаются и спортивных игр «Дети Азии». Открытие игр и, главное, болеем за наших, тем не менее, за всех детей болеем, безусловно, потому что каждый, кто приехал, это супер талантливый, супер заряженный. Ну и увидимся с вами уже завтра в это же время. До новых встреч в эфире. Хорошего дня!